Добрый вечер, друзья. Завтра начинаю сплав на 2 дня вот с этого прекрасного места. Дамба. И такие лавочки здесь повсюду стоят и с столиками. Сейчас покажу все. Место для костра. И вот еще одна. Дальше идет поле и лес. А сейчас я покажу место, где я поставил палатку. Такое место выбрал для ночевки. Мне сегодня переспать ночь, и завтра с самого утра в 4:00 просыпаюсь и плывем по реке Псел в ту сторону, в сторону села Сары. Буду пробовать поймать головля и окуня, так что, ребята, до завтра. Ну что, начнем ловить головля и окуня. Итак, друзья, первым в воду отправляется L-44. Поехали. Так, друзья, следующим отправляется Поппер. Смотрите, какой окунь сошел только что. Блин, вылетел прямо из водорослей. Круто ударил. Красота. Друзья, смотрите, уточки переплывают реку. Маленькие, одна большая. Пока, друзья, пробую на разные приманки, но эффекта никакого нет. Только была одна поклевка окуня на поппер, и все. Будем ждать солнца. Возможно, когда солнце выйдет, станет жарче и головль активизируется. Посмотрим. Пока буду перебирать приманки. В кустах, ребята, плавает множество уток, а вот прямо аист стоит. Не улетает пока. Вот смотрите, друзья, мертвая густерка лежит, и конец пришел. Здесь такое раздвоение реки идет. Туда пошла часть, и русло вот идет прямо. Поставил блесну Blue Fox, но поклевок по-прежнему нет. Красивое здесь место. Река становится узкой. И по бокам вот такие коряги лежат разные. Красота. Друзья, только что была поклевка на микроджиг, на микмаус. 2 дюйма на 3 граммах. Точно окунь потянул. Вот смотрите, стянул просто приманку, сейчас брошу в то же место. И снова, ребята, в том же месте поклевочка. Опять поклевка на падении. Почему-то очень-очень как-то он осторожно. Я уже и паузу делаю, а он не засекается все равно. Думаю, он просто маленький там стоит. Смотрите, красавчик полетел, какой аист. Есть, ребята. Клюнул небольшой кто-то. Сейчас посмотрим, кто. Голавлик на L-44. Бил по приманке. А сначала думал, это водоросли. Нет, это не водоросли, это голавлик. Очень-очень бойкая рыба, поэтому держать ее в руках надо очень сильно, потому что крючок может быть очень быстро загнан в пальцы. L-44, вот такой вот фиолетовый расцветочки, красивый.
Вышел только что голавлик. Видно была волна за воблером. Шла, но не берет. Вот, ребята, подплыл к коряге. И вот туда сделал пару забросов, то увидел парочку головлей таких. Грамм по 400, хорошие. Но, к сожалению, они не берут. Малыш клюнул. Вот такой вот. Сопровождает приманочку, но не берет. Вот, ребята, торчит кусок коряги. Там на нее водоросли еще налетели немножко. И вот прямо возле нее я проводил. И произошла сильнейшая поклевка. Но почему-то рыба не засеклась. Но вряд ли повторно, конечно, он возьмет. Но попробовать стоило. Я не понял, кто это был. Проскакал. Какое-то копытное, похоже на косулю, но большого размера. Вот, ребята, кто. Лось. Плывет. Небольшой, один. Он один и бежал. Красота. Смотрите. Ну что, ребята, погнали дальше. Здесь поклевок нет. Есть, друзья, маленький. Ударил все-таки. Не клюет ни на какие, кроме L-44. Вот только его ставлю, хоть что-то, какие-то поклевочки идут. Вот такой вот мелкий гаденыш. Сейчас мы тебя быстренько будем фотографировать и отпускать. Сошел, ребята. Вот это хороший сошел. Я отвлекся на секунду, отвернул голову. Камера была выключена и сразу же удар. Рыба вылетела на поверхность и сошла моментально. Ай-яй-яй, так они исходят большинство. Как раз в самый неподходящий момент. Камера выключена, ты отвлекаешься и происходит поклевка. Не люблю такие моменты. Блин, а как только включена камера, так рыба и отказывается клевать. Специально включаешь в таком перспективном месте, нет поклевок. Только выключишь, случается поклевка. Или же красивый какой-то удар на поверхности, но не успеваю снять, конечно. Вот, друзья, только что вообще вышел окунь за приманочкой. За L-44. За ветками не видно, вот стоит щука. Вот прямо в воде стоит щука. Ну, может, меньше, чем полкило. Смотрите, не уходит вообще. Поплыла, все, ушло. Я сразу с первого заброса прямо под веточки ложу приманочку и снова головлик. Малыш, но все равно приятно. Такой красавчик. Вот это хорошая поклевочка была. Ребята, был удар. Вылетел прям головой к самой лодке. Возле нее схватил воблер. И холостой получился ударчик у него. Так, ребята, сопровождают, но не берут, видите? И сошел, блин, завел за водоросли. Какой хороший был головль. Я его полностью видел. Был побольше, чем остальные за сегодня. Все атаки, все хорошо видно в очках. Как преследует, идет, какого размера. Но вот эти сходы никому не нужны. Друзья, была поклевка.
Там коряга посреди реки лежит. Я от нее отвожу немножко приманку, и случается сразу поклевочка. Ну вот опять, ребята, та же ситуация. Заброс, поклевка и через секунду сход. Хочу где-то здесь выйти на берег, перекусить и продолжим рыбалку. Такое место вот здесь на песке. Как раз здесь лежит множество таких сухих маленьких веточек. Сейчас я их поломаю и в турбопечке сделаю, наверное, кашу быстро. Наконец-то я поем, а то с утра практически ничего не кушал. Надо восполнить энергией, и можно дальше ловить рыбу. Смотрите пока в таком виде. Посмотрим, что из этого получится. На запах, ребята, и на вид ничего, получилась каша. Сейчас буду пробовать. Все, друзья. Еда готова. Быстро кушаю и выплываем. Ребята, в бой. А потом надо будет устраивать себе место ночевки и готовить еду снова. Вот это, ребята, двинул только что. По красоте. Блин, это уже где-то 4-й удар такой мощный за сегодня. Но рыбу не могу взять. Щучка отошла. Из кустов вышла, я бросил воблер, он зацепился на ветке, потом и с шлепком упал в воду, и вышла щука из водорослей, такая где-то под килограмм. Сопровождал только что головлю приманочку. Есть щука. Клюнула, ребята. Опа! Вылетела прямо из кустов. И есть щука. Ну, на нее я как раз сегодня не рассчитываю. И не рассчитывал. Так получилось случайно. Бывает, на элмину клюет и щука тоже. У меня были такие случаи. Такая красавица. Сейчас мы тебя тоже отпустим. Все, аккуратненько. Все сделали. Теперь отпускаем. Снова только что атаковал маленький голавлик. Друзья, только что из кустов выплыл жерех, где-то грамм на 700. Где-то так. Есть, ребята. Первый заброс, и что-то есть. Возможно, даже щучка. А нет, голавлик. И неплохой. Ну, сравнительно. Иди сюда. Ух, какой. Неплохой. Скажем так. Самый большой за сегодня точно. Очень-очень сильная рыба. Все, я сейчас тебя отпущу, не переживай. Смотрите, какой красавчик. Снова, ребята, та же история. Шел за приманкой голавлик. И все, ну такого очень много. Идет рыба. Я предпочитаю в лодке стоять. Я думаю, она меня очень хорошо видит издалека. И поэтому быстро разворачивается и уходит назад в укрытие. Но они все маленькие, те, что выходят просто и смотрят. А те, что побольше, обычно клюют сразу. Смотрите, какие корни. Такое часто встречается у нас на реке. Да, я думаю, на любой. Есть, ребята, снова. Перебросил через водоросли. И очень маленький, но клюнул все-таки. Догнал. Вот такой вот. Такой голавлик. Вообще маленький. Но всегда приятно. Удары у них очень сильные, поэтому приятно, когда клюет голавль. Независимо от того, какого размера. Добрий день. Здрасте. Ну що воно, що не обзиваєте? Та головні потроху клюють, но маленького розміру всі. Да? Угу. Великого нема нічого. Грам 300, мабуть, чи 400, то саме більше. А в нас тут ніхера не клює. У нас барашка клює. Ми з'їли барашку, тепер тут у нас ніхера не клює, блядь. А ти далеко йдеш? З малих будеш? Як ти далеко будеш відкрити? Ось сюди? Да. А наверх потім я. А мене заберуть там, А, заберуть. в Сарах. Це ти багато вже пройшов. Снова ударил маленький.
Каждый заброс выходит голавль. Не знаю, один и тот же или разные. Просто сопровождает, но не берет вообще. Вот это удар был. Круто. Сначала маленький ударчик, слабенький, потом еще один слабенький, потом бубух. Но не засекается и все. Очень осторожная рыба сегодня, конечно. Поймать сложно. Было уже точно больше 10 таких холостых поклевок. Намного больше, чем 10. Прямо под деревом промазал только что. Бурун образовался такой большой на поверхности, но он промазал по приманке. Вот это интересная часть реки Псел. Все в завалах. Слышите, как деревья трещат? Скрипят, я бы сказал. Вот это места, конечно, крутые. Просто рыба не хочет отзываться здесь вообще. Хотя здесь тень. Смотрите, куда придется заплывать. Вот это четко. Тема. Вот эта тема, друзья. Блин, надо как-то наклоняться. Все. Похоже, вышли на свет, на солнышко. Какая-то птица сидела очень большая на дереве. Резко взлетела. Снова головли выходят. По несколько штук, но, к сожалению, не берут. Друзья, мощный удар. Я видел рыбу. Бьет и сразу в сторону. Прям все это прекрасно видно. Вот опять преследуют какие-то голавлики, но это небольшие. Преследует. И все, и уходит. Так, надо присматривать наконец-то место стоянки, потому что я и так проплыл довольно-таки внушительный участок, хотя никуда не спешил. Смотрите, уж какой погнал под кувшинки. Снова, ребята, спал. Где-то за 1,5 секунды спал мелкий. Друзья, только что 2 здоровенных головля подошло прямо за приманкой. Очень хорошие головли. Прямо к лодке подошли. Есть. И спал. Тут все в корягах на дне, в очках хорошо видно. Красота. Вот это невезение. Я только что довожу Элмину 44-й до лодки, уже из воды вытаскиваю, и щука промазывает. Не успела она ударить по приманочке, потому что я быстрее вытянул из воды, и все разворачивается и уходит назад к себе. Была бы еще одна щучка. Был тычок, а перед этим маленький головлик подходил за воблером. Я увидел рекордного головля, где-то под килограмм. Вот плавает один, под ним немножко меньше, чем килограмм. Так, только что была поклевка. Все, друзья, место ночевки будет здесь. Вот или тут будет палатка, или вот в этом месте. Посмотрю сейчас. Там река Псел, и подход к воде есть. Не очень хороший, но все-таки он есть. Дров здесь предостаточно. Везде здесь дрова лежат, правда, много и бутылок пластиковых. Местные здесь, конечно, тоже сильно
загрязняют берег реки. Да и туристы, я думаю, тоже не отстают. Короче, дрова есть, все отлично. Осталось только все это поднять на берег, и все. Солнце потихоньку опускается. Все, друзья, я готов к ночевке. Смотрите. Дрова есть, палатка установлена, для костра все готово. Турбопечка тоже приготовлена. Все. Сейчас буду готовить еду. Так, ребята, это на чай ставлю. И все. Можно резать огурчики, помидорчики. Все, друзья, еду приготовил. Кушаю и делаем костер.